стихотворение чудный театр. Нам ли решать, что сегодня сыграем, глух к наставленьям и недосягаем, в музыку нашу влюбленный тиран, что он диктует и есть ли навес нас упасти от любви его лютой, как помыкает безграмотный лютни безукоризненный стихотворение чудный театр. Некого спрашивать, вместо ответа мука, когда раздирают отверстия труб для рыдания и губ для тирад. Кончено, лампы огня не таят, вольно прощаюсь с божественным игом. Вкратце, всей жизнью и смертью разыгран стихотворение «Чудный театр». Я завидую ей, молодой, до печали, но до упаданья, головою в ладонь, до страданья. Я завидую ей же, седой, в час, когда не прервали свидания две зари понад Невской водой. Да, как колокол грузный, седой, с вещим слухом, окликнутым зовом, то ли голосом чьим-то, то ли звоном, излученным звездой и звездой, с этим неописуемым зобом, полным песни уже неземной. Я завидую ей меж корней, нищей пленницы рая и ада. О, когда б я была так богата, что мне прелесть оставшихся дней? Но я знаю, какая расплата за судьбу быть не мной, а ей.
предутренний час драгоценный. Спасите, свеча и тетрадь, в предсмертных потемках за сценой мне выпадет нынче стоять, взмыть голой циркачкой под купол. Но я лишь однажды не лгу, бумаги молясь неподкупной и пристальному потолку. Насильно я петь не умею, но буду же наверняка мучительно выпростав шею из узкого воротника. Какой бы мне жребий ни выпал, никто мне не сможет помочь. Я знаю, как грозен мой выбор, когда восхожу на помост. Погибну без вашей любови, погибну больней и скорей, коль вслушаюсь в ваши ладони, сочту их заслугой своей. О, только б хвалы не востраждать, вернуться в родной неуют, не ведая, дивным иль страшным удел мой потом назовут. Очнуться живою на свете, где будут во все времена одни лишь собаки и дети, бедней и свободней меня. Thank you.